Всем привет! Сегодня я вам покажу свой личный счет, дневник номер один. Какой я сегодня уже закончила. Мне очень грустно, что я его закончила, но что поделать. Вот тут такая возьми совесть. Да. И надо ввести код. Код, кто не знает, это моя дата рождения. Тут начало 25, -го, 12, -го, 15. -го, и конец я сейчас допишу. Тут привет, это я Вика. Любим. Люб... Меня зовут, моя фамилия. Родилась. И бо... больше всего я люблю... Тут, например, тут такой Мои любимые наклейки, лучшие песни. Моя любимая песня, мой любимый мультфильм, мой любимый фильм, мои друзья. Они... Ну и кто мои друзья? Потом тут мои вещички. В таком кармашечке. монстр Хай тут две лежат. Вот такая там лежит, вот такая, я помню. Я не могу их выхвастать. Это... Это открытки на один... Приглашение на день рождения девочкам и мальчикам. Так, это календарь 2016. Тут, ой, стикеры лежат у меня вот тут. Тоже в, мани... в моих бездерушках. Тут надо написать свое... имя своего друга по японски. Ну, тут у меня вы видели стикеры. И вот такая юточка для поняш. Дальше у меня календарь 2015. Не открывать почему-то. И медальки две. Ну, дни рождения. Тут мои планы на зимние каникулы. Как зимние каникулы не закончились, потому что их у нас продлили, поэтому у меня еще куча дел. Тут одна моя любимая это, блогерша. 2016 год обезьяны. Это в Новый год я рисовала. И вот с новым годом, и вот этим он. Так, это мои Little Пони, Кьюти Марки Принцесс, моя семья. Кто хочет именно прочитать, читайте, нажимайте на паузу, читайте. Моя любимая музыка тоже можете прочитать. И чуть-чуть обо мне. Так, любимое занятие. Шикия, математика, мануальный мастер, мастерный бисер. Любимый предмет в школе летит физра математика. Ну, любимая музыка бабушка а пока она не ставила сердце не спит. И любимая еда хот-дог, картошка фри, яблоко и мандарин. Ой, назад перелез. Mm -hmm. Тут как в контактах, только в дневнике телефонный такой тут такой губка боб вот няшная страница это и такой губка не очень мне он не очень нравится такой узорчик так тут круговая диаграмма гуляю Учеба, сплю, планшет, компьютер, зима и ЛД, кэшбук, лично еще один. Вот. Следующая такая зеленая тема. Вот. И, ну, тут написать что-то. Но я сегодня буду вечером писать. Вот моя чесалка. Пока что еще ничего тут нету. Вот, Но ну, скоро уже появится, потому что у меня пока что ничего не счесала. Ну, про YouTube. Кто хочет прочитать, читайте. Нажимайте на паузу и читайте. Так. Про котиков. Страничка для котов. Тут любовная страничка. Любовь морковь. Страничка позитива. Тут написано «Улыбнись, свет, где жизнь прекрасна». Тут солнце светит, я обалдею, дождь идет, я фонарею. Я от жизни ловлю кайф, все прекрасно, it's my life. И тут возьми вкусняшку. Какую-то вкусняшку взять. Дальше мои фантики, так как те конфеты уже не люблю. Ну, села на диету. Потому что я ужасна, когда конфеты. И письмо Деду Морозу на 2017. Ну, тут выборы свиньи, деньги, семья, друзья. И тоже я ела чипсы. И тут пока вот такой... Ну... Но... Кто хочет, прочитайте, читайте. И тут мои долги. Долги я вам показывать не буду. Хотя покажу. Все равно. Ну, это не такие долги, что она про за проезд. Тут дядя Леша куп. Он пообещал купить котенка на 8 марта. А бабушка должна 100 гривен. Мама пока что ничего не, нужно. Башка должна 100 гривен за кулятку. А так я не отдала. Ну, это был обзор на мой личный дневник номер один. Ставьте пальцы вверх, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. Пока!